ребята, всем привет, меня зовут Арина, я очень рада, что вы смотрите это видео. Да, я в купальне, сори, что не снимала 2 дня. Просто у меня такой был выходной от видео, и все в работе, но вчера, ладно, не буду рассказывать, это долго. Короче говоря, у меня тут кушает Васечка, вот там он сидит, он не захотел заходить домой, поэтому он там сидит и кушает. А мои, ну, Вась тоже наш, конечно, но пельмени Таечка едят дома. А я пошла кататься на лыжах. Да, не с утра начинаю, с обеда. Да, я уже пообедала давно, иду кататься. Да, бабульчик? Ну что, ребят, я уже пришла на речку. Да, я решила кататься здесь же, не знаю почему. В Купавне есть еще один стадион, и еще есть одно очень интересное лесное место, где я хотела покататься, но вот сегодня решила почему-то опять здесь. Так что вперед! Ребята, я тут уже обуваюсь, да, шла к нам в этих лыжных ботиночках, потому что у нас сонный сыпет, у нас вообще не чистит дороги, это же деревня. И да, эта попытка нам бы тут снега стало не намного больше, но попробуй. Вообще уже можно идти по реке, вон там целая орава этих рыбаков сидит. Вообще они там каждый год сидят. И в один год за зиму тонут минимум 5-6 человек рыбаков, но тем не менее они там сидят. А я пойду здесь. Ну что, ребята, я иду по берегу реки опять. Я не могу сказать, что сегодня это намного лучше, но сегодня это хотя бы идея выглядит реальнее. Иду я по направлению к стадиону, правильно, а там я еще надеюсь прокатиться по лесу. Посмотрим, насколько это реально. Лыжни здесь нету, естественно. Здесь есть человеческая тропинка, по которой я попробую пропереться. А вот что будет дальше, не знаю, потому что, смотрите, там одни палки, вон. Вот. Смотрите, где я только что приходила. Здесь на улице узко. Вообще, по моему сегодняшнее катание можно просто книги писать. Да, тут все еще не до конца в снегу. А, господи, сорян, ребята, я тут чуть не падаю. Не держась рукой. Боже, с камерой ходить тут, это, конечно, жесть. Вообще, знаете, я пробовала идти там, где было особенно вот много веток и листвы навалено, я пробовала идти, не скользить, а именно переставлять ноги. Но, так как я очень обильно и хорошо сегодня смазала лыжи, это было нереально, они постоянно скользят. А еще было очень круто, это надо было просто видеть. Когда я шла, был вот такой вот скат, где-то, я не знаю, там было сантиметров 30, ну даже 30. И дальше была просто река, неокрепший лед, просто вот такой вот скат был. И я по этому скату шла одной, значит, ногой, одной лыжей, и держалась одной палкой. Это было весело. Вообще дорога здесь жуткая, она постоянно поворачивает, постоянно петляет, вихляет. Мамочки! Ладно, не буду я соседей, точнее соседей, а людей этих, психику их травмировать этими постоянными ударами выше их забор. Пойду уже дальше нормально. Да, просто тут сканер твой или что-то знает что. Ребята, жуткая тропинка около реки закончилась. Теперь я просто иду около домов частников. И знаете, я вот так переставляю палки и слышу, как они ударяются о плитку, которая расположена. А еще впереди меня вот такой вот замечательный шлагбаум. Как проходить под ним, я не знаю, да, я буду проходить именно под ним, больше вариантов нет. Ну что, ребята, я пришла на стадион, а вот видите, я в прошлый раз каталась. Я думаю, сейчас здесь пару кружочков так нарежу, а потом попробую по месте выхода в лес пойти в лес. Ну что, ребята, я шла в лес, не знаю, чем что-то там подсвечивать, ну ладно. Да, здесь, короче, лес. Но все-таки я попробую хотя бы несколько метров пройти, посмотреть, что там будет дальше. Что, ребят, через этот жуткий настил еловых иголок я прошла. Вышла непонятно куда, нет, на самом деле я здесь ходила, не на лыжах, но просто так. Там дальше опять река. Что, ребят, снова встреча с стадионом, точнее, с этим полем. Да, по берег реки там, лес там же, здесь просто круговой маршрут, и я вышла опять на стадион. И вот он, пойду покатаюсь, да, уже темнеет, так что пойду прокачусь еще несколько кругов по этому полю. Ну, там просто футбольное поле, и сейчас из него сделали лыжную трассу, так скажем. Там уже тут пришел, офигеть, народ подгребает. Ребята, не поверите, наконец-то накаталась. Боже, как мне жарко. На улице еще -6. Я в толстовке, футболке. Я сейчас просто умру от жары. Но легче одежды у меня здесь не было. Я думала, что мне будет жарко, но тем не менее все же. На стадионе жизни бурлит. Вот там вот с горки катаются дети. На поле лыжники, на катке хоккеисты. Еще кто-то на катке. А я попробую обратно, вот здесь по дороге, пройти тоже на лыжах, потому что я это уже делала, и я надеюсь, что там след лыжня осталось. Но по реке обратно не пойду, потому что уже стемнело, и это как-то слишком опасно. Вот, смотрите, где я прусь. Смотрите, как я прусь. Ой, что не сделает дурак, все он сделает не так.
камера не фокусируется. О, сфокусировалась, как раз пора выключать ее. Ребят, буду показывать ниже, да, не знаю, зачем этот телефон так все сильно затемняет, но вот. И, кстати, да, я иду около реки, по бережку, по той жуткой тропочке на лыжах. Да, мои мысли порой бывают мудрее, чем мои дела. Кошмар. Это ж я. Ребят, я уже в Москве. Уже наступил новый день, причем даже не понедельник. Да, я настолько крутой блогер, что я даже не помню, что я последний снимала в этом влоге. По-моему, как я на лыжах ходила, как я обратно шла по берегу реки вечером, да, это было очень круто. Но, кстати, было видно. Если на камере вообще ничего не было видно, то вживую было. Это меня очень удивило. Но лыжня, конечно, была очень крутая. Насколько она была хорошей, вы узнаете, когда Андрей увидит, что у меня случилось с лыжами. Нет, они живы, но они немножечко поцарапаны. Немножечко на всей своей поверхности. Мне просто даже страшно, что он мне скажет, потому что он при мне никогда не матерится, но у нас уговоры, от этого мне еще страшнее становится. В общем, ладно, ребят, спасибо, что смотрели этот влог. Всем пока.